Всем привет! Сегодняшний мой мастер-класс посвящен не макраме, он посвящен шитью вот такого вот мешочка, который может пригодиться вам для того, чтобы наплести авоську сверху и сложить потом вовнутрь, либо, как вы сами пожелаете, хранить что-то в мешочке можно. Этот мастер-класс сделан не мной, в том плане, что шьет моя мама и показывает все чертежи. Озвучивать буду я на видео. Если у вас возникнут какие-то вопросы, то пишите в комментариях, мы вместе с мамой там поотвечаем. Можно будет уточнить у нее все лучше, потому что я в шитье не так хороша, как в макраме. Данный мешочек мы сшили изо льна. Ну и в видео я все поподробнее расскажу и по размерам, и по всему. Я вам могу точно гарантированно сказать, что это самый идеальный мешочек, который я когда-либо видела, и я сама буду снимать по этому МК, потому что мама у меня уехала в другой город, и она уже не может мне помочь. Поэтому давайте вместе посмотрим, как можно его сшить. Надеюсь, что это легко и просто, потому что у мамы вышло все очень быстро. Для начала я попросила маму нарисовать чертеж нашего будущего мешочка, чтобы было понятно, да, вот. И этот чертеж не соответствует реальным размерам, да, это всего лишь как бы просто рисунок, на нем будут подписаны размеры, будут подписаны припуски, все будет точно указано. Вы сможете воссоздать такой же рисунок, но уже, возможно, со своими размерами. Я считаю, что вот именно на этом чертеже все очень подробно описано, сейчас все будет подписано, и вы сможете все понять, в том числе и я, потому что я хочу повторить, сшить этот мешочек. Я буду следовать всем правилам, что тут указываются, чтобы у меня получился такой же прекрасный. Сейчас вот видно, что у нас ширина 25 сантиметров, высота до места сборки 25. Вот здесь, где будет проходить шнурок, тут будет пустое как бы пространство. Мы будем оставлять дырочки еще по бокам 2 сантиметра. Далее 10 сантиметров на сгиб и вот эти опять же 2 сантиметра. Далее будут нарисованы еще припуски по 1 сантиметру. Ну и при шитье уже будет все видно и понятно. Сейчас все, что мы с вами начертили, нужно перенести на ткань. Еще хочу заметить нижний вот этот вот сгиб, мы его не прошиваем, потому что мы сложили ткань напополам, и нижняя у нас не будет прошиваться. Сейчас по размерам все перенесем с чертежа на ткань. То есть отступ снизу у нас будет 25 сантиметров, так как внизу нам не нужен припуск. Потом 2 сантиметра наши дырочки, 10 сантиметров вот это вот сгиб и еще 2 сантиметра. Все уточняем, проводим прямые линии, смотрим на видео и просто повторяем, наслаждаемся. Сейчас еще скрепим вот так вот булавочками те места, те 2 сантиметра, которые мы не будем прошивать с одной стороны и с другой, и потом проведем прямые линии, чтобы все было четенько у нас и ровненько. Смотря видео, я думаю, вам все понятно. Если нет, как я уже говорила, пишите в комментариях. Я спрошу у мамы, либо она сама увидит в комментариях и ответит, естественно, потому что это будет уже компетентный ответ.
Теперь приступаем к шитью. Сшиваем сначала по бокам. Естественно, вначале мы делаем закрепку, да, шьем обычным стежком и доходим до того места, где вот у нас 2 сантиметра, где мы булавками скрепляли. Там мы не прошиваем. Перед этим местом мы делаем закрепку. Потом просто проводим нашу лапку на 2 сантиметра дальше. И опять, делая закрепку, продолжаем шить уже до низу. На видео сейчас это тоже видно. Когда мама зажимает палец, это значит, это закрепку делали. Сейчас вот сделали, передвигаем. Оп, подняли лапку, передвинули и пошли дальше шить. Шьем, вот получается, по прямой линии, которую мы нарисовали, которая отступ у нас была 1 сантиметр. С одной стороны и с другой стороны проделываем то же самое. Для того, чтобы внутри наш мешочек не расползался, мы сейчас прошьем по бокам зигзагом. Также, если оверлок у вас есть, можете им воспользоваться, но думаю, что не в каждом доме он есть. Мы будем зигзагом проделывать края, и вот те места, где у нас дырочки вверху, там мы на каждой стороне отдельно сделаем зигзаг. А то, что у нас к низу спускается, уже можем приложить как бы обе части и прошить 1 раз зигзаг, не 2 раза с 2 разных сторон. Надеюсь, что это вам понятно, потому что если вы прошьете полностью и те места, где у нас вот дырочки будут, то тогда дырочек как бы не будет, это будет лишнее. Вот сейчас видно, мы должны прогладить, видите, чтобы у нас разошлось на 2 стороны. Вот внизу уже может быть 1 сторона, но вверху обязательно мы сейчас проглаживаем как бы на 2 стороны. И по бокам мы зигзагом проходились. Разутюжить нужно, чтобы все лежало у нас ровненько, естественно. После всего этого мы начинаем подгибать к нашим дырочкам. И вот прям получается на них мы кладем по линиям, которые мы чертили. Булавочками все ровно прикалываем, и так по кругу булавками прикалываем и будем уже прошивать, так сказать, финалить наш получившийся прекрасным, я надеюсь, мешочек.
Выбираем обычный стежок, и сейчас мы с вами пойдем прошивать нижнюю полосочку, то есть по кругу будем ее шить, и потом еще будет верхняя полосочка. То есть у нас вот у мешочка, там где дырочка, да, то есть вот где будет проходить шнур, это мы как раз сейчас ему и создаем это пространство. Прошивайте не быстро, не торопитесь, все держите ровно, так как линии там у нас намечены, просто держитесь их, не торопитесь, и булавочки отсоединяйте по мере необходимости. Вот я думаю, что здесь все легко получается. И сейчас, получается, нужно прошить вторую линию. Вот мы видим нашу дырочку с одной и с другой стороны. Мы будем уже прошивать с лицевой стороны. Идем очень ровно по кругу обычным стежком. Нам помогает в этом вот края вот этого вот металлической штучки, потому что получается, что ровно держим ткань у краев, и тогда получается ровная линия у нас, на 2 сантиметра отступающая от первой, которую мы с вами делали с изнаночной стороны, шили. И после всего остается отрезать нужной длины нам шнур. Если, возможно, у вас другого просто размера мешочек, то вам потребуется меньше или больше. Потом взять булавочку и очень таким, я думаю, всем известным способом ставить шнур с одной стороны и с другой. На видео, я думаю, все будет видно и все у вас получится. Ну вот такой мешочек у нас получился. Я же говорила, что он превосходный. Пишите в комментариях, как вам рубрика новенькая про шитье.
как у вас получился мешочек, может быть. Я буду очень рада подписке, ставьте колокольчик, чтобы получать уведомления, а в дальнейшем нам этот мешочек пригодится к одной очень крутой авоське, так что я рекомендую всем его сшить. Пока-пока.